привет, мальчишки и девчонки! Сегодня второй день весны, yeah! и я снимаю влог. К сожалению, без Кати, потому что у нее экзамены. Я сейчас гулять со своей собакой, со своим Айсиком. Айсик, передай привет. Раньше <клышлен> ты немного заболела. Если там сейчас будут люди, они будут смотреть на меня, как на пришельца. Потому что я сейчас стою в лифте и говорю, сейчас сама собой. Да, весело же. Вас... Как же все-таки хорошо на улице. Не знаю, все равно как-то морозит. Я еще даже не переоделась. До сих пор в зимних вещах. блин, вроде даже людей нет, все равно страшно. Это очень сложно снимать самой себя на камеру. Идти и самой разговаривать с собой. Даже если я сейчас с собакой все равно как-то не по себе. Хотя людей никого. Такие красивые деревья вообще. Красота просто неописуемая. А, айсик побежали. Я сейчас бы собаку не потеряла просто. Айсик. Если вы у меня не верите, что так сложно, сами попробуйте достать камеру. Это очень сложно идти разговаривать о чем-то на камеру одному. Люди, даже если идут за километр от тебя, они так на тебя смотрят, как будто ты пришелец, спустился на землю, чтобы захватить этот весь мир. Им это очень непривычно. Потому что мы живем в России. У нас такой менталитет что раз человек будет сниматься на камеру, значит, он ненормальный. Сейчас только много людей с собаками гуляют, они все на меня смотрят, как не знаю на кого. Я пытаюсь идти куда-нибудь от тех, чтобы на меня никто не смотрел. Но это что-то как-то невозможно. Сейчас позади меня лежали такие ярко-ярко-красные шарики. Ну, как шарики? Как бы гондоны ярко-красные. Так хочется, с снег бухнуться. Я уже когда к думали, что очень холодно. И он и я сильно замерзли. Сейчас поздоровалась с какими-то левыми людьми. На костюме стоял. А я чуть за ними не убежал? Вообще. Все, я домой. Сейчас я иду в магазин покупать еду. Потому что дома вообще ничего нет. А хочется. Я ужасно замерзла и хотела дома одеть шарфик на себя. Но естественно я забыла его одеть потому что я лох. Я сейчас зашла в магазин и просто тупо напрочь забыла, что надо купить. Вообще, ставьте лайк под этим видео, если у вас такое же было. Вчера была, в общем, масленица. Вместо этого я сидела в жопу, посиживала в школе. И бегала на скорость на лыжах. А там без меня сжигали бабу, и жрали блины. Вообще нечестно так вот получается нереально мелкий, потому что я трус. Я просто очнусь на мальчик. Я боюсь, что я не как Как это вообще может? Надо успокаиваться, снимать. Я все равно иду и снимаю. Вот она моя логика, никому меня не понять. Правда, тяжело снимать без опыта съемок, потому что одной очень страшно держать камеру на себя направлять. Айс, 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 да блин, дай мне, айс, отдай мне сори за такое качество что я снимаю сейчас на телефон Но собак достать не может нифига. На, держи. Да. Весело живем. Все разряжено, все через жопу. Я сейчас чуть собаки бошку не оторвала. Ребята, какой-то день ужасный. У меня разрядились две камеры. Две. Две целых камеры. У меня сейчас разрядится этот телефон, и Катя делает свои экзамены, и вообще видео получилось мало, материала получилось очень мало. Что-то все как-то через жопу получилось, и я думаю, этот закончил влог. Если вам понравилось видео, ставьте палец вверх, пишите в комментариях, подписывайтесь на наш, кстати, канал. С вами была Кристина, всем пока!